Ну ты мне обещал коньки купить. Обещал тебе купить. Батя, что такое? Охлаждаю, это же лед. Проголодался. Бать, ты что творишь? Я нож дома забыл, пришлось коньками резать. И ты долго там еще? Ну как эти коньки-то теперь снять? Да они не снимаются, эти коньки! За то, что ты портишь мое я тебя... меня. Я для вас залезу в Сынок, выручай! Час, батя! Волшебная бутылка уничтожит охранницу!